что ж, у нас очередной вывод. Мамка очень злая. Детишек не дает посчитать. Но мы смотрели, там их то ли 15, то ли 16 малышей всего. Вон такие милые детишки. Мамка очень злая. Не буду раздражать. Уйду. Я уйду сейчас. Вот какая мама злая. Она пыхтит на меня и показывает, что мне здесь делать нечего. Лучше уходи. Дай покушать и попить. И уходи. Ухожу.